Но из противоречия, Ваня, рождается прогресс. После букса приступаю к научным исследованиям. Как воспроизвести человечество без участия женщин? А что, малость нос прикрывает, да? У меня тут удобрение. Я тут разные виды экскрементов, понимаете, дерьма, перемешиваю. Лошадиное, коровье, козье, свиное и нашинское. Благодаря чему достигаю удивительных результатов. А к запаху быстро привыкаю. Я-то уже и не замечаю. К тому же для организма полезно. Неужто вы здесь спите? Во сне, собственно, ингалирую. Если подумать, Ваня, вся наша жизнь из дерьма произрастает, и в дерьмо потом уходит. Это в каком же смысле? Для хорошего урожая нужно удобрить землю дерьмом. Из дерьма произрастает трава, сорняки и овощи, которые едим мы и животные. Животные дают нам мясо, молоко и так далее, а мы все это опять превращаем во что? В говно. Поэтому, Ваня, происходит круговорот дерьма в природе. Ну как? Вкусно. Вкусно, да? Вот я и спрашиваю, Ваня, зачем же употреблять дерьмо в виде яичек, мяса или молока? А не лучше ли, отбросив ложную брезгливость, вкушать это все в чистом виде? А сейчас, Вань, давай выпьем за все хорошее. За советскую власть, за товарища Сталина. Как самогончик. Первачок, что надо. Думал, дух вышли. С хлеба и свеклы. Из дерьма, Вань. Как же? Рецепт простой. На кило дерьма кило сахара. Господи, химик чертов! Еще одного ухайдакал!